Смотрим проект номер 2. Коттеджный поселок Цагород. Площадью 87 квадратных метров. Заходим, прихожая 4,6 квадрата. Вот она, прихожая. Дальше жилая у нас комната 17 квадратов с шикарным остеклением. Коридор 6,4. Санузел за прихожей 4,6. Столовая 30 квадратов. Здесь будет соседа здороваться. А вид туда, вид туда. Вид дома с обратной стороны, со стороны террасы. Проект номер 2.